выходить. Доброе утро, с вами Тори-чан. Извините за мой внешний вид, я только встала, и у нас сегодня приближается тайфун. Очень сильный ветер, котики в панике, да. Сегодня 29 августа, и сегодня и завтра обещают, что у нас здесь на острове Кишю, на южной части Японии, будет сильный тайфун. Это еще только начало тайфуна, он все еще приближается и сейчас довольно далеко от нас, но уже очень сильный ветер. Дождик немного идет. Да, Аки нужно все проверить, да. Нельзя! Куда? Аки! Тайфун! Да, еще не хватало мне тебя сейчас с крыш ловить. Давай вниз. Ой. Этот тайфун в Японии называют тайфун номер 10, довольно скучное название, и это 10-й по счету тайфун в этом году. Не все тайфуны, которые образуются, доходят до главного острова Японии, но они считают даже маленькие зародыши тайфунов в океане. Некоторые из них становятся большими и доходят до Японии, а некоторые просто исчезают по пути. И это первый тайфун, который доходит в этом году до нас, до города Фукуока. Было несколько тайфунов, которые дошли до Токио, но у них был такой путь, который обходил наш остров Кюсю, поэтому Токио в этом году, наверное, немного меньше повезло, у них уже 2 или 3 раза за год были тайфуны. Хару, что такое? Кто помнит, мы когда взяли Хару, он был белый. В итоге он как грязный. Хару. Хару. Что ты мяукаешь? Да, ты нервничал. Да. Красавчик. Изами уже вот так вот повалил наш велосипед специально, чтобы потом он не упал. И желательно все, что есть во дворе, вот так вот положить заранее. Наши умирающие от жары растения тоже вот так вот Изами уже повалил. Вообще, во время тайфуна нельзя выходить на улицу, но пока что это еще не совсем настоящий тайфун в полной силе, он только идет в нашу сторону, поэтому я решила выйти, пройтись, пока это возможно, в магазин, но сейчас уже все закрыто, чтобы такие люди, как я, не выходили на улицу. Уже все магазины, супермаркеты, все закрыто, и будет, скорее всего, закрыто еще 1-2 дня, поскольку тайфун довольно длительный будет в этот раз. Но только одно место недалеко от нас открыто. Это моя любимая булочная французская, где японец, у кого жена француженка, печет очень классный хлеб, который для Японии редкость. Именно настоящий французский хлеб. Багеты, серый хлеб, круассаны. Очень-очень все вкусное. И, видимо, потому что у него жена француженка, он тоже не совсем японец по нравам. И он у себя в Инстаграме написал, что сегодня с утра будет работать. Поэтому последний шанс отхватить его булочки до начала тайфуна. Так что идемте со мной за круассанами. Ради круассанов можно и рискнуть. Если честно, ветерок сильнее, чем я ожидала для начала тайфуна. Багетто1つと、あとこちらのパン1つ。Также зайду в комбини 7-Eleven, к счастью, они сегодня еще работают.
удобно, что есть комбини. Здесь есть все необходимое, разные и зарядки, и косметика, туалетная бумага. Поэтому даже если магазин не работает, можно зайти в комбини и купить здесь все необходимое. Комбини — это на японском так называют convenience store, так называемые круглосуточные магазины, чтобы такого купить. У нас вроде как все дома есть, но у нас нету никаких вкусняшек. Можно купить чипсы. Смотрите, такие необычные чипсы с японскими бабами и домами, которые... У нас дома закончилось кофе, а Amazon, наверное, несколько дней можно не ждать, поэтому возьму себе вот такое. Это называется дрип. У девочек зонтик сломался. Нужно быть аккуратными, иначе вот так вот зонтики ломаются, когда сильный ветер. Я так их снимаю, сейчас у меня у самой зонтик улетит. Блин, ребята, реально ветер, жесть. Это не начало тайфуна, как я ожидала. Я немножко жалею, что я решила пойти за круассаном. Ё-моё! Главное, посмотрите на японцев, они ржут. Неужели сегодня школы работают? Куда они идут? Капец. Это, конечно, жесть. У меня из-за этого ветра скоро на голове будет птичье гнездо. И, по-моему, те школьники все-таки шли не в школу, а из школы. Думаю, утром их собрали и сказали, что сегодня занятий не будет, идите по домам. Во время тайфуна на улицу лучше не выходить, поэтому быть весь день в пижаме простительно. Ветер становится все сильнее, поэтому мы решили закрыть большие окна тоже. Вот так вот сбоку. Окей. Что там? Очень странно спроектирован наш дом. Здесь обычное окно, а с этой стороны окно, где есть амидо, так называемое. Это вот такие вот железные ставни, которые закрывают во время тайфуна или грозы, шторма, чтобы ничего не разбило окно, потому что во время тайфуна очень сильный ветер, и это одна из таких самых больших опасностей, почему говорят, что лучше не выходить на улицу, может что-нибудь прилететь. И это касается окон тоже, поэтому Изми вот так вот уже закрыл эти железные ставни, но не только здесь, тут их нет. Непонятно. Также Изми вот так набрал ванну водой полностью, и как мне он объяснил, это делается для того, чтобы если вдруг у нас отключат воду, что ни разу не было за 13 лет жизни в Японии моей, но если такое случится, у нас есть вода экстренная, чтобы сливать туалет, потому что можно просто набирать воду здесь из ванны, заливать ее в бачок туалета, и тогда он будет работать как обычно. По японским новостям говорят, что это сильнейший тайфун за последние несколько лет, и поэтому нужно быть аккуратными. И я ни в коем случае не хочу сказать, что это не так, и не нужно быть аккуратными, но за 13 лет жизни в Японии у нас каждый год тайфуны несколько раз в год. И каждый раз говорят, что это сильнейший тайфун за последние несколько лет или даже за всю историю Японии. Дело в том, что они измеряют тайфуны в разных параметрах каждый раз. Сейчас у нас очень медленный тайфун, и поэтому много дождей.
Пару лет назад был очень быстрый тайфун и очень сильный ветер. Поэтому каждый раз тайфун в чем-то, да, на первом месте. И, возможно, это хорошо, что новости пытаются запугать людей, чтобы они не шли на улицу погулять под дождем. Но хочу заметить, что тайфуны в Японии это не настолько страшно, как показывают по новостям, потому что Япония привыкла к тому, что у нас есть целый сезон тайфунов между летним и осенним сезоном. Это когда меняется температура, у нас всегда, почти всегда, каждый год есть тайфуны. И из-за этого японцы, в принципе, привыкшие к этому природному явлению и знают, как себя нужно вести. Допустим, вот как Изами, многие японцы знают, что нужно подготовиться и закупиться водой, экстренной едой, туалетной бумагой, нужно набрать ванну с водой на всякий случай и также заклеить все окна или закрыть их специальными ставнями. Поэтому, поскольку многие японцы подготовлены, это минимализирует какие-то риски, и также, в принципе, в Японии есть много разных мест, куда можно эвакуироваться, если в этом есть необходимость. Если честно, меня просто бесят новости, которые показывают вещи страшнее, чем они есть на самом деле. Допустим, пару лет назад у нас в Японии тоже был довольно большой тайфун, и тогда по иностранным новостям показывали, что в Японии эвакуировали десятки тысяч людей. И когда я пошла проверять цифры, оказалось, что цифры они не взяли из воздуха, к счастью, но речь была не о людях, которых реально эвакуировали, а о людях, которые жили в зонах риска. И чтобы вы понимали, в Японии есть несколько разных зон риска, которые показываются на Hazard Map, карте риска. И минимальная зона риска – это зоны, в которых говорят, что вы, если находитесь, вы должны следить за новостями, и если что, быть готовыми к тому, что вы должны будете эвакуироваться в место для эвакуации. И почти вся Япония находится в этой минимальной зоне риска. Допустим, вот это вот Фукуока. Почти вся Фукуока находится в зоне риска, даже не минимальной. Но это не значит, что вся Фукуока эвакуируется, когда тайфун, потому что эвакуируется она или нет, зависит от того, насколько в реальности он сильный. И в новостях имелось в виду, что десятки тысяч людей живут в зоне риска, даже учитывая небольшой риск, но из них эвакуировалось, может быть, сотня тех, кто живет реально в самой высокой зоне риска. Кстати, интересный факт, слово «тайфун» пошло из японского языка, что, наверное, совершенно неудивительно, учитывая, сколько у нас тайфунов. И на японском тайфун — это тайфу, записывается двумя иероглифами, и фу или же казе — это ветер. И на удивление, первый иероглиф — это не сильный, хотя это было бы логичнее, сильный ветер, а тай обозначает в данном случае Тайвань. Почему именно Тайвань название страны? Потому что тайфуны образуются в Тихом океане недалеко от Тайваня. Поэтому японцы их назвали ветер, который идет с Тайваня. И главное отличие тайфуна от урагана – это то, где он образуется. И ураган звучит не так страшно, как тайфун, конечно же, но это то же самое. И на английском называют ураган hurricane. И главное отличие hurricane урагана от тайфун в том, что hurricane образуется не в Тихом океане, а в Атлантическом океане. Поэтому это одно и то же. Ураган, hurricane, тайфун, просто где они образуются. И hurricane это в Америке, а тайфун это Азия. Я, как человек, который вырос у моря, привыкла, что у нас бывает шторм. Но главное отличие шторма от урагана и тайфуна, простыми словами не особо углубляясь, это форма. И тайфун, а также ураган, они вот в такой форме пончика. Обычно облака вот так вот заворачиваются в улитку, и это облака — это тот самый сильный ветер и дождь. И обычно в центре тайфуна есть глаз тайфуна, в котором мы сейчас как раз находимся, потому что у нас сейчас совершенно никакого дождя и ветра нет, тишина. Пока у нас нет никаких проблем с светом, хочу приготовить ужин. Надеюсь, и дальше тоже не будет никаких выключений, но лучше заранее подготовиться. И сегодня на ужин у нас будет курочка, грудинка в японском стиле. Берем куриное мясо, и для начала его нужно хорошо отбить, потому что если этого не сделать, оно будет довольно твердое. И мне нужно для этого специальное приспособление. Приспособление найдено.
Для соуса я буду использовать умебоши. Это японская засоленная слива. На вкус она солено-кислая и подходит идеально к мясу. Внутри есть косточка, поэтому ее достаем. Сюда я добавлю сиокоджи. Это вот такая японская непонятная приправа, которая сделана из соли и риса перебродившего. На вкус очень трудно описать, но чем-то похоже на соленую рисовую кашу с привкусом молочных бактерий, наверное. Но прикольно, она дает очень своеобразный вкус мясу и делает его мягче. И дальше в этом маринуем грудинку. Дальше берем нашу маринованную курочку, обворачиваем в листья шисо. Это такие пряные листья, которые очень в Японии популярны. Рецепт, который невозможно сделать нигде, кроме Японии, наверное. Доброе утро! Сегодня второй день тайфуна, по идее должен был быть, но, как слышите, дождя и ветра уже нет. И, ребята, смотрите, чудеса! Тайфун пропал, ни капли дождя нет. Все еще немного ветрено, но это просто как небольшой ветерок и слегка покапывает дождик. Вчера вечером мы просто поужинали, и я даже забыла сфотографировать результаты моей готовки, хотя это было очень вкусно. И вчера не было сильного дождя или сильного ветра, который мы ожидали. Ни свет, ни воду не выключили. И, честно скажу, за всю мою жизнь в Японии ни разу на моем опыте не было такого, что во время тайфуна отключали свет или воду. Ни когда я жила в Сайтама, Токио или здесь в Фукуока. В прошлом году у нас немного были перебои со светом, но не было такого, чтобы прям свет отключили на длительное время. И я слышала, что такое бывает в некоторых регионах Японии, но у меня лично такого не было, поэтому, видимо, мне всегда везет. И утром, когда мы проснулись, тайфун, видимо, решил испариться, он просто раздробился на отдельные облака, и сейчас он уже не похож на пончик, это просто дождевые облака, которые сейчас над Кюсю островом и также в сторону Токио немного улетели, но по факту это больше не тайфун, а просто дождь. И как я и ожидала, мне начали писать сообщения и комментарии, что «Вика, это правда, что у вас на острове Кюсю в Японии эвакуировали 4 миллиона человек, потому что остров уходит под воду?» Нет, это неправда, ребята. Это, как я сказала ранее в видео, просто людям, кто живет в зонах, где хотя бы небольшой риск есть, говорят, что, возможно, будет необходимость эвакуации, поэтому, если у вас есть такая возможность, эвакуируйтесь заранее. Поэтому нет, не эвакуировали 4 миллиона людей с острова, никакой остров не затопило. У нас, допустим, в городе Фукуока 400 человек эвакуировались сами в специальные школы и места для эвакуации, потому что у кого-то отключили свет. У нас, допустим, нет, но у кого-то отключили свет, у кого-то просто дом находится недалеко от реки или горы, и они на всякий случай решили поехать в более безопасное место. И 400 человек это, конечно, не 4 миллиона. Тайфун уже почти закончился, только дождик немного льет, поэтому мы вот так вот решили открыть уже ставни. На улице сейчас вот так вот, слегка капает дождик, но уже даже ветра нет, и это скорее как такая остаточная пасмурная погода после тайфуна. И самое приятное это то, что тайфун это смена сезонов, и обычно после тайфуна невероятно хорошая погода, солнечная, и уже не так сильно жарко, как летом. У нас, допустим, завтрашнего дня уже будет максимальная температура 30-29, а вечером будет 23-24, что прекрасно. До этого у нас было днем 35-36 и вечером 29. Поэтому, да, это, наверное, самое приятное в тайфуне. На меня капает с деревьев. Но я не говорю, что тайфун это не опасно. Всегда нужно быть готовыми, нужно знать, как себя вести, поскольку неважно, это тайфун, ураган или шторм, любые такие природные катаклизмы могут быть опасны, если вы себя ведете неподобающе для такой погоды, а, допустим, гуляете на улице, когда сильный ветер, всегда есть риск. Поэтому будьте внимательны, смотрите за новостями, но не верьте всегда всему на 100%, проверяйте информацию. Надеюсь, что вам было интересно это видео. Всем спасибо за просмотр, всем пока!